Ух, ребята, моторсервис, ну, все как всегда, вечер, все работают. Прикупил я себе бричку такую на лето. Моя старая продалась почему-то. В общем, купили машину с проблемным двигателем, либо вибрацией. В общем, добрались. Вот так болтается маховик. Это просто такой. Я первый раз вижу. Лёва, видел такой маховик? Пошатай. Вверх. Это капец, да? Это не то, что капец. Да. Боевая команда. Амарджоба. Ладно, Ладно, господа, доброго вечера. Мы будем чинить наш новый машин.